Наконец-то. Настоящая крепость. Братья Мамуси не хотят показывать, что творится за этими стенами. У них толпы рабов. Ты была там? Только мы с Такой смогли сбежать. Когда вы здесь были? Очень давно. Мы с Такой были еще детьми. Что-нибудь помнишь? Каждый миг. Помню побои Китидза, зловонное дыхание Манза и поганые ручонки Тайдза. Убьем братьев, Алтан поймет, что мы не шутим. И явится сам. Идем. Что это? Предупреждение всем, кто думает о побеге. Братья Мамуси всегда были жестоки. Но чтобы такое... Алтан вдохновляет на подвиги. Дин, я не могу. Я не могу туда вернуться. Тебе не нужно. Жди здесь. Я совершу твою месть. Отомсти им, Дин. За Таку. За все раны, что нам нанесли. За каждого раба, обезглавленного за то, что осмелился попросить воды. И отомсти им за меня. Они поплатятся головой за их жестокость. Нет, этого мало. Ты посмотри, что сделал Алтан. Я убью их спящими. Пройду незримо. Пусть Алтан узнает, что призрак настигнет любого. И пусть монголы уже не сомкнут глаз. Иди. Дин... Если что-то случится, не сдавайся живым. Чингарву! Ючвишва. Кости теперь клюют птиц, а вот потроха улеглись в животах у монголов.
Погоди-ка! Это за твои зверства. Осталось двое. Легкая смерть, теперь голова. Остался последний. Сжальтесь, умоляю, я никому не скажу. Спрячься здесь, монголы еще остались. Легион Харсинта, Питер Никольсон, вот что тарта? Я марнягем харву! Я марнягем харву! Юм алек! Сирен стебе!
send my hand! Если еды будет мало, найду кого им скормить. Вы ведь помните себя? Я соберу голову. Остальное оставлю червям. Нужно незаметно вернуться. Легьем Харсинта. За, Ютальта. Все. Больше они рабов не возьмут. Их смерть была страшна? Не так страшна, как стоило. Но вся Ацуна завтра будет знать о ней. Столько лет они творили эти ужасы. И я знала. Но так ничего и не сделала. Так сделай сейчас. Отправим Алтану послание. Написанное кровью и покрытое мухами. Пора звать монголов, передать послание. Хочу это видеть. Спрячемся в траве. Я их позову. Полюбуйся, бегут как трусливые псы. Алтан об этом узнает. Это еще не все. Рабов пригонял сюда только один человек. Черный волк. Выследим его и похороним еще одного из друзей Алтана. Я найду черного волка на побережье. Он давно там промышляет. Приходи.